выпали сетки. Окно как должно было нормально, оно как-то чуть-чуть согнулось. Перекосило. Да, и вытяжка выпала, выпала и все. Мы спали с малой в коридоре на полу. Я пошла до соседей, соседи мне помогли, дали воды и все остальное. И потом только я пошла это, домой. Но опять же, я взяла постель, я взяла подушку и с малой спала в коридоре. Телефона нет, телефон сел, света нету. Ну, хоть вода есть, но газ тоже есть, это слава богу. Сильный взрыв был, разбитый балкон. И в комнате, в спальне стекло. ваши посмотрели, что сидели со страху в комнате, да и все. Свет сегодня дали, вчера не было света. Я сидел в наушниках, чую летить. Бросаю наушник и беру телефон и в коридор бегу. Весело и громко, как обычно. Особенно был последний, когда здесь бахнуло.